друзья! Снова с вами я, Андрей Никифоров, гештальт-терапевт, супервизор, тренер. И я увлекаюсь здоровым образом жизни, хочу прожить активную, здоровую жизнь в сильном теле. И вот мне уже 56 лет, но я все еще хочу лучших результатов. Я хожу в лес, собираю грибы и предлагаю вам тоже заняться собой. Это у нас будет блок очищения стихиями огня, воды, воздуха, земли. И также некоторые аффирмации для ума. Я расскажу, что это в следующих блоках. А пока мы тут отдыхаем в лесу с огнем. И с вами тоже. Дорогие друзья, и мы снова в лесу с вами. Это серия про здоровый образ жизни. Как жить в гармонии с самим собой и с лесом, как гармонизировать энергии нашего города, как быть активным. Я насобирал сейчас кучу грибов, боровиков, наверное, ведро за час. И греюсь около костра, очищаю свое тонкое тело эмоциональное. Что я вам предлагаю, если вы смотрите актуальный мой репортаж, то могу сказать, что грибы сейчас самое время, это тепло и, в общем-то, много боровиков можно сушить на зиму. Это то, что растет у нас под ногами. Сейчас зреет брусника и прекрасный воздух, хотя и достаточно поздно уже сейчас, но все еще светло. Поэтому приглашаю вас к практикам оздоровления. Это общение с лесом одному или с друзьями, или с женой, как я хожу иногда. Это аура неповторимого леса, которая очищает нашу ауру, энергетику и наши эмоции. И когда домой приходишь спокойный, а не нервный, как обычно. Расширяйте свои стены домов, выходите в лес. И в дальнейшем приходите на мои, как называется, блоги про здоровый образ жизни. Пробуйте сами. Многое вы уже знаете, умеете, просто некоторый толчок и логическое объяснение. Как достичь успеха достичь можно, если у вас есть цель, есть энергия, а энергию нам дает больше всего природа. С людьми мы обмениваемся, и периодически нам надо восстанавливаться, очищаться. Это эмоционально, энергетически и ментально тоже. То есть очищать свои мысли, и от этого у нас жизнь станет действительно лучше. Очищаем мы их стихиями, еще раз напоминаю, воздухом, очищаем огнем, находясь в ауре огня, наша аура тоже очищается. И также физическими упражнениями очищаем, здоровым питанием. И очищаем мы еще, что у нас еще, водными процедурами. Сейчас лето, купайтесь в речках, в озерах, в крайнем случае в душе или в ванне. Но сейчас пока есть возможность, лучше использовать естественные водоемы. Это здорово преобразует нас. Так сказать, не употребляйте для расслабления алкоголь и прочие вещества, которые только усугубляют положение дел, а пользуйтесь тем, что нам дала природа. Это не просто прокламация, а приглашение к действию. С вами был Андрей Никифоров, психолог. И до новых встреч в новых выпусках.